Секатор Комфорт с краповым механизмом позволяет резать древесину в несколько этапов. Это значительно увеличивает режущую способность и уменьшает прилагаемое усилие. Лезвие секатора изготовлено из инструментальной стали. Удобная ручка закрытого типа. Рекомендации для хранения. После работы с секатором рекомендуется протереть секатор ветошью насухо и хранить его в сухом помещении. При длительном хранении режущие части лучше всего протереть ветошью, пропитанной машинным маслом. Данный секатор я приобрел в магазине «Дачное счастье». Находится он в Хабаровске, переулок Гаражный, 8. От остановки Сингапур недалеко, за торговым центром от и до. Хочу провести, так сказать, презентацию, как он режет. Я уже привык к этим секаторам. Этот, правда, у меня уже 3 года, и я им отрезаю грубые ветки. Я не буду показывать, как он сейчас режет. Он лохматит. И в нем недостаток, то, что вылетает все время эта пружина. Но это, в принципе, можно доработать. Вот этот секатор мне нравится, Палисад. Он хороший, я к нему привык. В прошлом сезоне я его как купил. У него вот эта губа нижняя с зазубринами, и она не дает черенку скользить, не скользит как бы. И режет он отлично. Вот он, показываю рез. Отлично резанул. Режем. Режет нормально. Попробуем отрезать так, как неаккуратно, скажем. Все равно резанул хорошо. Я его ни разу не подтачивал. Ну, я резал не так уж что и много. У меня винограда всего 4 куста. И на будущий год в подвале лежат еще 14 саженцев. Поэтому я решил приобрести еще один секатор такой. Говорят, им работать легче. Вот сейчас посмотрим, как он у нас будет кусать. Ну, в общем, отлично. Щелчок чувствуется даже такой прям, как бы меньше усилий делаешь на него, чем на тот. Режем. Укус у него чувствуется. Щелчком идет. Вот тут уже просто ободралось то, что у меня был рез старый. Удобная ручка. Попробуем его потом в саду в деле. У меня сейчас черенков последние остались для укоренения, для себя, для друзей. Для видео все уже израсходовал почти. Смотрите также другие мои обзоры про подвязчик Топинер, про прививочный секатор, про другие интересные полезные покупки. Заходите на мой канал, комментируйте, приглашайте к себе. С вами был клуб садоводов Хабаровск с Александром.